кушать будем. Приготовили. Готовим. Макарошки. Макарошки, господи. Мишлен, да? Повар Мишлен. Понятно. Вот. Мне 2. А мне чуть ли не 4. Ну, Я 5. тебе заберу колбаску, короче. Нет, ты Так. сама сказала, тебе 2 хватит. Ну, блин. Ну, Ладно. Возьми вот эту вот. Вот. Вот эту вот. Оп. Спасибо. Я тебя спрашивала, Готовим. сколько надо? Блин.